друзья. Ну что, поехали. Фух. Перекусили на берегу высохшего озера. И теперь выезжаем отсюда. Напоминаю, мы в Гомольшах, в лесу. Тут ни связи. Да. Пересохшая Гомольша. Судя по тому, что мы сейчас с тобой видели, она была пересохшая. Или вытекшая. Где подниматься будем? Чего? Так в смысле далеко, мы в Харькове, Харьковская область. Конечно, обуви тоже нету нормально. Контактной. Конечно, ну летний. Да, знаю. Но меня, я же в офис на таких езжу. И ходить можно. И ездить. А, есть, да. Ну я по краешку. Ну, смотря на какой. Да, это да. Но на Тесле я бы сюда не поехал.
Блин, кто бы сомневался. Как это? Их там много приклеено, да? Да. Да. Это что, газовая распределительная станция? Куда? Можем. Да мы же там и ездили. А почему они летом не стояли тогда, когда мы здесь ехали? В смысле? Мины вдруг сами здесь появились? Я думаю, это, знаешь, можно из серии, чтобы обеспечить, чтобы никто не ходил, вот так вот. Вот, да, просто табличку мины поставить, ну и все. Да. Все, и народ не будет туда шастать. Ух ты слышал? Ага. Да. Раньше их столько не было. С тех корней, где я сидел.
наверх. Когда-то был путь вот через Мамоньку. Ты же говорил, мы там где-то мостик, Говорил, вот идет в дороге. все заросло. Ну вот она. Вот видишь, вот там вот, по-моему, мост, если я не ошибаюсь. Оно так все позарастало. Здесь тропинки даже нет. По карте глянь. Посмотри, посмотри, туда справа заводится. Тут справа нормально? Да. Так, ну смотри. Направление. Ну, наверное, мост. Ну смотри, это мы вот так вот по кругу вот так вот едем. Это если Правильно. туда поехать, то... Но мы все равно А мы сейчас хотим от этой дороги вот туда наверх ехать, Да, это да. вот сюда. По-моему, она, если поворачивает сейчас справа. Ну едем. Ну да. Под бунтиком. Да. Да. И тепло, и зелень есть. О, елка. Дерево здесь. Вон лазеры. Ну понятно. Думают, туристы заблудились. Да. Вот только об этом подумал. Но от них же ж не уедешь.
Ого.